Добрый день! Вы на канале Ужас ТВ. И сегодня я хотела бы поговорить о фильме «Опасная природа». Фильм 2008 года, режиссер Джейми Бленкс. Мораль фильма такова. Не загрязняйте окружающий мир, иначе он может заставить вас ответить за это. Ну что ж, давайте немножко пройдемся по сюжету фильма. Молодая пара приезжает на выходные к берегу океана. Все складывается хорошо, пока девушка не замечает в воде огромное животное. Прогуливаясь по берегу, парень наталкивается на авто, но никого там не видит, разбросанные вещи и ничего. Но он не придает этому особого значения. Из винтовки он убивает это животное, и только потом они видят, что на берегу лежит мертвый детеныш дюгона. На следующее утро мертвый дюгон оказывается на берегу. Пара решает съездить к людям, которые тоже отдыхают неподалеку. Но все, что их ждет, это утонувшая машина, в которой труп ребенка и убитые родители. Возвратившись в лагерь, они видят, что труп дюгона переместился ближе. Пара ссорится, и девушка заводит машину и уезжает. Она кружит по лесу, выехать ей не удается. На утро парень находит ее тело проткнуто гарпунной стрелой. Он садится в машину и начинает ехать через рощу, пока не врезается в дерево. Пытаясь спастись, он бежит и, наконец-то, выбегает на трассу. Казалось бы, все, спасся. Но нет, на него налетает фура и размазывает его по дороге. Да, жестокий конец. Хоть режиссер и хотел показать месть природы, но то, что у него получилось, было похоже на мистику. Тем более, что главных героев убивает не природа, они сами убивают себя. Поэтому я считаю, что жанр скорее мистика-ужас, нежели триллер-драма. Все. Всем пока. До новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи!